Всем привет! Мы приехали сегодня в Покатиловку проведать бабушку. Ей 84 года. Мы привезли ей продукты, пообщаемся с ней. И ну, так же самое, чтобы как с Таисией Савельевной узнать, что еще надо. И потом, я надеюсь, мы еще больше докупим, привезем и чуть-чуть поможем в наше тяжелое время. Поэтому пошли, посмотрим, как она живет и что еще нам. Да. Прямо по кухне дверочка Привезли вам чуть продукта. Привезли. Познакомиться с вами. Куда вам продукты? Скажите. Это косточкам давайте. Куда косточкам купили мясо? Субовые наборы. Сказали, что вы их постоянно покупаете. Да, спасибо И все остальное. Давайте может, помогу разложить или как? Или подержу. Не спешите, табуреточка. Вот. Нам спецслужбы доложили, что вы берете постоянно, и мы взяли то же самое. Спасибо. Ваше любимое печенье тут. Речку, сметану. Шметан. А? Ваша. Сегодня сегодня, же эти так. Самые... сегодня день Святого Николая Летнего Как раз будет вам От Николая подарочек И от мальчиков волонтеров И от неравнодушных людей Альбина Флорианова Это необычная Спасибо. фамилия Спасибо. Да. Спасибо. И фамилия Федюшкевич Альбина Флорианова совершенно безобидно. Ну. Масло, молоко. Макароны. О -о -о. Вот такие вроде любите, да? Опять-таки спецслужбы. Чай. О -о -о. Ну и стратегическая бумага. Да, да. Без этого никуда. <съем> Пакетик. Куда его положить? Пригодится. Пусть висит. Наши еще вот, по этим самым, по пятницам подкармливает. Представьте, наверное, любит. Фабрика это табачная. Она молодежь, молодежь крабика, а стариков подкармливает. Ну, вот, они, вот это же они сегодня принесли, я сейчас трапезу. Ну, приятного У нас с братом проект свой, да, такой волонтерский. Вот, и мы постоянно там бабушкам то продукты покупаем, то там бывает где дома ездим, многодетным семьям, вот недавно были. И недавно тут к Таисии Савельевна ездили, которая 91 год, mm -hmm. Это там тоже старая бабушка тут живет рядышком, ну, в Карачевке. И вот узнали про вас, тоже приехали узнать. Может вам что-то еще надо, кроме продуктов, потому что продукты то понятно. Может такое, знаете, там быта одежду мы вам хорошую можем купить, там тапки, колготки, постельное, что еще там? Ну, знаете, такое чем-то понятно, мы дом не сможем заново отстроить, да? Ну вот хотя бы какой-то минимум такой. Давно, давно уже в первом росте ничего не производится. Поэтому то, эти колодки то... вот тут завязывать. Ничего. И лучше, и лучше. А, тетя, может быть, вызвать вот эту армию помощников, чтобы убрали лишнее из дома, чтобы оно вам здесь не мешало. Как вы считаете? Да нет, я сама должна в нем разобраться. Просто весна очень тяжелая. Тяжелая была, да, морально тяжелая. Во была. всех отношениях психолог... психологически тяжелая, очень весна, поэтому я практически полулежа все время. Ну, я должна сама разобраться ну, и, не и повы... повыбрать все, что у меня Вот мне какие у вас это... бытовые проблемы, такие мальчики по возможности а. вам помогут. Не, не, не мальчики, они э, организаторы проекта. помогут. А, Одна живете, да? Да. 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 Это тяжело? Ага, сама. там в цветах тысяча ваша <с долговая. А можете под киоск прямо выгрузить, я сейчас приеду. Родилась я в Харькове, у нас Ты на ХТЗ квартира tuing, была перед, да, перед войной. Отец ушел на флор, отец электрик на заводе был. Мама работала на тракторном заводе. У отца, отец ушел на фронт 25 июня, на второй день моделизации Он по военной практике был телефонист, как тогда это называлось. Вот. Но известие мы получили только в 47 году, что пропал без вести в 43-м. Но спасибо, они заставили, оставили за нами, значит, право на пенсию, как семья погибшего. Вот и как семья погибшего я получила и это жилье здесь. В Харьковского, конечно, жилья у меня нет. Угу. И Харьковской прописки, естественно, поэтому я никакого права не имела и на очередь стать, хотя я проработала эти 37 лет, 30 из них я проработала в Харькове. Ну, в общем, Скажите, что и... может там еще? Бытовая химия, но постельная, может, это, что еще? Что такое, что нужно купить, то, что вы не можете себе позволить, может прийти помочь в порядок вам тут навести такое там лишнее это или как? Кирилл, может быть добиться, чтобы ей сюда воду провели? А у вас а тоже нет. воды? нету воды? У вас да, тоже вообще будет? нет а воды, как? никакой, никакой. Ну мне соседи, соседи помогают. Вы без воды даже? Да, да. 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 Вод... А. тут каждый проводил воду отдельно, я... но я не, не могла а ее еще? проводить. Вот поэтому вот, а потом, ну, вы не а, а буквально на каждом этом салом. А что вы пьете? Я поняла, хорошо. Воду какую-то. Да. Mm -hmm. какую ну вот я пью. покупаю воду. И Перевезете. Вот да. Да. Хорошо. Ну, ну как? пью? Я пью да кидаченный вот да да чай. Да. Я так в принципе воду не пью. Не, ну не привычно. Не, ну причем здесь пью или не да. пью. Вам вода О -о -о. в любом случае нужна помыть, помыться, помыть что-то, кушать приготовить Вот, это, вот это, этой водой меня снабжает. Ну, это, это через дорогу соседей. Да, по доброте душевно просто и, так же и точно все... э, да. относятся по-человечески к Альбине Флориановне А вот и то перед, перед новым ага. этим самым перед новым столетием закрыли все колонки на улице, так? На колонка вот была через ну, да, ну, да, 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 доме, дом. и там спокойно можно было брать. А теперь, значит, вот питьевую я покупаю, или мне вот Маша с, этого, с фильтром приносит uh -huh. водичку. Uh -huh. вот. А так, такой на раз, собираю такую вот там все будет, стоят да? эти ага. банки. А так вот, вот так с водой. Угу, тяжело, да? Ну, ну вы уже привыкли, да? Я да? так Я потом объясню. Да, а, да. Скажите, чем мы можем вам помочь? Вот я говорю, там, давайте по минимуму, что вы там хотите? Мы можем вам оплатить доставку воды домой, давайте сделаем, 30 литров будет вам привозить. Вот. питьевой его. Питьевой. Да. Очень удобно. Ой, да. И вы будете каждый день просто спокойно себе не волноваться, что вы можете к себе, ну не будете бегать постоянно и покупать. Чтобы не носить, да. Это, это там сколько? Неделю. Раз в неделю 30 литров Я... да. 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 Замечательно. Это, это прекрасная Замечательно. помощь да. Ну, там Таисии Савельевна люди оплатили. Угу. И вот, да. Что а? еще бы вы хотели, Альбина Флорина, такое вот жизненно необходимо. Давайте мы вам купим красивую новую одежду. Чтобы тут как дюймовочка. Так, раз, раз. Как волшебная волшебница. Да? Давайте мы вас нарядим красиво. А что бы нет? В Первом, в первом росте возьмем. Ничего, мы в детском оденем. Мы а оденем. Мы, у вас 30, размер ноги какой? Ой, сложный размер, Тридцать пятый, да, но с косточкой. Ничего. Вы как дюймовочка, вам нужно да. можно все... Ну, все маленько в маленьком росточке. Полтора со шляпой. Да. да. так. Вода нужна, да? Одежду мы вам еще привезем. Ну, что-то обновить, да. Водичка, вот. У вас там, это обувь какая-то нужна. Да, обувь Одежда может быть не так, чтобы сильно, а обувь. Да, я увидел, обувь. Да. Да. Слушай, что, что, порядок вам тут надо навести? Нет, я, я постараюсь сама. Дело в том, что весной я всегда вот такая никакая. Ну, да. лето ну, уже правда, приходит с ним. Правда, это лето, когда у меня тут ничего нет. У меня тут орех был. И а была его срезали, прохлада. Да, да, А теперь а теперь, а теперь это будет жара. Страшно. Так может быть повесить карниз и э, повесить э, портьеры, чтобы не было жарко. И просто сквознячком будет вас продувать, и будет хорошо. Я тоже так дома делаю. У меня ореха нет под окнами. О, потому что в прошлом году уже было очень жарко. Повесить карниз и повесить портьеры. Как вы на это смотрите? Тоже неплохо. Вот. вот. И орех тогда, ну что ж, ну нет уже ореха. Да, да. да тоже. Вот. Поэтому я то самое, вот весну я всегда сложно переношу. И вот этот переход на, на летнее время, я его не, всегда переношу. Ну, сколько я себя и помню. Вам же 18 с плюсом, поэтому ну, надо на жизнь смотреть оптимистично. Да. Вот она такая как есть, чем можем, поможем. Мне 38 надо. Да. А скажите, пожалуйста... Что вы любите? Вот что бы такое вам хотелось бы, чего вы не можете позволить себе каждый да. день? Вот чего бы хотелось? Вот прям знаете, как вот хочется все время, но какой-то ступок. Шоколадку, сок, мороженое, съездить куда-нибудь. Ой, съездите. Ну как, а как съездить? Ну, вроде как вспоминает. Хотите, хотите куда-то съездить? Мне хотя бы на вокзал в город, в город съездить лекарства купить. Ну, вот, какие вам лекарства нужны? Давай. Это не совсем лекарства, это вот этот немецкий, немецкий, этот самый яровитал, он дорогой, но его тут вообще нету никакого. И вообще этот самый это, это немецкая фирма. А у них есть и эти самые леденцы для горла хорошие. И вот сейчас они каждый день по радио рекламируют, и для костей у них вот живокост там есть мазь какая-то. Угу. Но, но это все тоже. Вот если яровитал, это, это. потом у них сейчас появился какой-то иммунный тайс. Иммуномоделирующий какой-то препарат, да. да? Напишите. Но тоже. Но мы тоже. Мы будем -то. делать, чтобы потом, потом Но это капельки. Угу. что с чем. -то. Сейчас неспосмысленно, Поэтому... чтобы наговариваться. Ну, надо выбраться. Надо. Мы да. сделаем. Мы, мы Все сделаем. Все сделаем. Было бы ваше желание, чтобы вы да. шли а. на контакт, хорошо? А ну ладно. Вот. А, вы а, девушка а, контактная, вот. Все, Альбина Флориановна, мы, к сожалению, больше не можем ну, находиться, все, да. да, у всех Ой, есть спасибо. свои дела, Дайте, вот, Дайте. хвост пистолетом держите, вам Папа. доброго здоровья, Заим все пожелания будут учтены, вам всем. вот, mm -hmm. спасибо вам большое, а вам не сдаваться. Да, да, мы чем, ну, чем мы можем, да, вот тут, да. мы поможем. Особо, спасибо Я... большое да. Да. за водичку, спасибо. Мы спасибо. еще ничего не сделали, водичка давайте водичка мы все, все, все сделаем, и тогда будем уже, спасибо. Обязательно, да, да. да. и да. все у вас будет хорошо. Ой, спасибо. А. Вот, знаете, спасибо. на самом деле людей не безразличных, очень-очень да, много. Очень Люди гораздо больше, чем... Да. нехороших людей. Люди помогают, тут очень много людей, которые там скидываются, да, да там деньгами, кто-то так оплачивает и готовы помогать таким бабушкам, как вы, да, вот просто безвозмездно, потому что хотят сделать кому-то приятно, да. да? А вы тем более такой божий одуванчик, я думаю, что что тут будет тоже. Маленькая может очки нужны новые, знаете как? Может быть очки нужны ну, нужен окулист. У меня вот это глаз вот и я не пойму, что. Ну, это, это мне что нет, что это Хорошо. Мы, да. мы поняли, мы сделаем. Мы, мы что можем. Нет, я большой поселок нет. Ну сейчас же как? во время коронавируса нету никого одна. Ну уже врачушка... поприходили вроде все. Ну специалисты узкие да. поприходили Уже да. поприходили Ну ну как это две школы и, и дети все в компьютерах сидят и а нету и нет и, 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 не, и, не как, и нет зрения не проверить. Ну, они как себе как? в телефоне проверяют они. Уже да. телефоны есть. Да. Да, да, Спасибо, что посмотрели этот ролик до конца. Бабушка, как вы видите, просто божий дуанчик. Ей 84 года или 83, как она говорит, да, сама. Мы постараемся ей помочь. Список потребностей, как всегда, я опубликую ниже в описании к этому видео. Сейчас мы уже начали решать кое-какие ее проблемы благодаря моей подруге получилось найти офтальмолога которая бесплатно проверит ей зрение в одной из лучших клиник города Харькова я надеюсь мы это все сделаем на этой неделе плюс мы постараемся купить ей новые хорошие очки чтобы она могла хорошо видеть следующий момент, я поговорил со своим знакомым он строитель и постарается сделать ей жалюзи, повесить эти шторы чтобы бабушка летом не страдала от солнца Кроме этого, мы, надо ей купить лекарства. Э, туалет, я не знаю, получится ей сделать или нет, потому что он стоит очень много денег в зависимости от того, как сейчас люди отреагируют на этот ролик, сколько людей его увидят. Если у вас есть возможность помочь построить туалет, вы сами хотите в этом поучаствовать, без проблем, мы вам поможем, договоримся полностью, ну так сказать, всем обеспечим либо за рекламу, или еще кому-то. Поэтому, друзья, если вы хотите хоть как-то подключиться, да, мы будем вам очень благодарны. Не забывайте подписываться, пожалуйста на наш канал ставьте лайк этому ролику, пишите свое мнение, комментарии и, конечно же, делитесь этим видео с друзьями. Мы будем вам очень благодарны за поддержку.